Дело в том, что им уже давно предлагали там вот какие-то, но у них были, наверное, запросы большие насчет этого. Так слухи шли, конечно, это самое. Но у нас же не дремлет, у нас как по-русски говорят, надо все под корень спалить и человека унизить, угробить вот это. Ну куда-то годится, это же просто не по-человечески, да, я так считаю вообще-то. Ну это власти такие сейчас. Про них даже и слова я не хочу говорить. Вот. Так что... Ну а, а вам, вот как жителю который здесь живет, э, э, вот, то, что люди живут своей жизнью, э, оно как-то вас раздражает, бесит. Э... Да оно не раздражает, ну, нет. Вот... Но ну, нормальные люди, живут себе в частном секторе. Зачем им вот это вот это самое? У них все свое. Вы же видите, здесь и хозяйство, все, они занимаются. Зачем им эти этажи и сидеть, и все это, ну, Просто, что сейчас в Киеве такое же творится, вы же сами знаете, задавят по-любому. Частный сектор это такое, знаете, это мозоль общества, как говорится. Ну, это серьезно, да, потому что... Что же не сами, считается, как Куркули, такая площадь, понимаешь, Что же они могли бы застроить два-три дома, поставить, вот, это же были бы еще, как говорится, квартиры, многоэтажки, из них можно было бы качать и доить, это самое, а так, что ж, это ж такое дело. Они никому не мешали, мне лично они не мешают, я наоборот приветствую хозяйство, все свое, старается человек на здоровье ему, пусть это самое. А что он там на этаже, он что, этих свиноматок такие красивые, он посмотрит прямо прелесть. Это там еще будет на балконе их разводить, конечно нет. Ну, ну, а, общем... а, вы слышали что-то про пожар у них два да дня не знаю, назад? Да, и я так иду, смотрю, у меня как-то так аж больно по сердцу, потому что когда, ну вы знаете, это пожар, это страшное дело, то у человека все пропадает, все. Вот. А нервы и жизнь это уже поломано считай. Это все возобновить, это вообще тяжело. Так что я думаю, что они, наверное, все сделают один подпал и выгонят их отсюда, потому что ну, сейчас такие власти, что. В те времена. Да, в те времена, и вы знаете, что там тоже, тоже была учительница, это показывали по телевизору, тоже там у нее квартира была. На пещерских школах. Да, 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 да. И то. Что вы хотите, с квартиры выгоняет, человек прожил там это, а это частный сектор задавят по-любому, конечно. Ой, надо, я не знаю. Ну, уже делать, конечно, бесполезно что-то, потому что Ленина нету, Сталина не поднимешь, что ну, такое дело. Так что жалко, конечно, людей, что они так пострадали. От этого. Спасибо вам большое. Пожалуйста.